продолжаем быть вместе с вами по средам Un mēs turpinām būt kopā trešdienās и продолжаем учиться у нашего Господа молиться. un turpinām mācīties lūgt mūsu Dievu. Помолимся Lūksim. кратенько, благословив. Господь, спасибо Тебе за этот вечер, Paldies Tev, Dievs, par šo vakaru, за каждого, кто подключился, par katru, kas ir pieslēdzies, за каждого, кто жаждет, par katru, kas slāpst, кто ищет kas meklē и кто учится. un kas mācās. Благослови, Господь, Svētī Dievs каждое сердце, которое хочет у Тебя научиться молиться. katru sirdi, kas grib iemācīties lūgt. И пусть наши сердца и наш разум Lai mūsu sirds un mūsu prāts будет полностью во власти Твоей, Дух Святой, ir pilnīgi Tavā varā, Svētais Gars. чтобы сердце наше было открытым, Lai mūsu sirds ir atvērtas и разум наш был отдан Тебе, Господь, un mūsu prāts ir atdots Tev, Kungs, научению Твоему, Tavai mācībai. наставлению Твоему. Arī mācībai. Да, наставлению Твоему. И то, что Ты хочешь сказать каждому, Un to, ko Tu gribi katram pateikt, пусть останется, не будет потеряно и украдено. lai tas paliek un tas nav nozagts vai pazaudēts. Во имя Иисуса Христа. Jēzus Kristus vārdā. Аминь. Amen. И мы будем продолжать сегодня идти вперед. Nu, mēs šodien turpināsim iet uz priekšu. И мы сегодня поговорим о таких вещах, как Un šovakar mēs runāsim par tādām lietām kā благодарение, pateicība, хвала slava и поклонение. un pielūgsme. 3 части. 3 daļas. Когда мы говорим о благодарении, вроде бы все понятно. Tad, kad mēs sakam par pateicību, it kā viss ir skaidrs. Когда мы говорим о хвале и поклонении, тоже вроде бы все понятно. Tad, kad mēs runājam par slavu un pielūgsmi, arī it kā viss ir skaidrs. Но мы попробуем пойти немножко глубже. Bet mēs mēģināsim iet nedaudz dziļāk. Если вы записываете, Ja jūs pierakstat, нарисуйте у себя на листочке ступеньки. 3 ступеньки. Uzzīmējiet šādus pakāpienus savās Плохо klasēs. видно, да? Grūti redzēt, jā. 3 ступеньки. Первая ступенька, вторая и третья. Tad uzzīmējiet 3 šos pakāpienus. Tad 1., 2. un 3. Первая ступенечка будет благодарение. 1. pakāpiens būs pateicība. Вторая ступенька будет хвала. 2. būs slava. И третья ступенька будет поклонение. Un 3. tas pakāpiens būs pielūgsme. И становится сейчас понятным, Un tagad kļūs skaidrs, когда мы идем навстречу Господу по ступенькам. kad mēs ejam pie Dieva uz šo tikšanos ar pakāpieniem. И когда мы сразу представляем вход в храм, правда? Nu, mēs uzreiz iedomājamies, ka mēs ieejam šajā templī, В Ветхом Завете. vecajā derībā. Сначала внешний двор, Sākumā ir šis ārējais pagalms, потом внутренний двор, tad ir iekšējais pagalms, и потом в глубину, где находится святое святых уже ближе. Это так, грубо. tad jau iekšā, kur ir vissvētākā šī vieta, tas tā rūpji pasakot. Если смотреть о нас, Ja skatoties uz mums, то мы движемся таким образом в небесное. tad mēs šādā veidā tuvojamies debeslietām. Как будто по ступенькам вверх. It kā pa šiem pakāpieniem uz augšu. И я, когда готовилась к этой встрече с вами, Un, kad es gatavojos šai mūsu tikšanai šovakar, Господь показал мне немножко другую картину. Dievs man parādīja nedaudz savādāku attēlu. Это мы идем навстречу Господу. Kad mēs ejam uz šo tikšanos ar Dievu. Но впоследствии, потом уже, Bet pēc tam, движение нашего тела, ko
mūsu ķermeņa kustība и движение нашей души un mūsu dvēseles kustība происходит от благодарения, notiek no pateicības, когда мы видим все вокруг себя. kad mēs redzam sev visapkārt. Мы переходим к хвале, Mēs pārējām uz slavu, кто Он есть. kas viņš ir. И когда приходит поклонение, наши ноги сгибаются, мы становимся на колени. Un tad, kad atnāk pielūgsme, mūsu ceļi noliecās, mēs esam uz ceļiem. Как будто наша душа и тело проделывает обратный путь вниз. Мы уменьшаемся, смиряемся перед Господом. Kā mūsu miesa un gars, tad mēs paliekam tādā pazemībā Dievu priekšā, mēs tā kā samazinamies uz ceļiem. И сегодня мы с вами разберем, наверное, по времени хватит только благодарения и хвалу. Pēc laika šodien mums droši vien pietiks tikai pateicībai un slavai laika. Поклонение – это более обширная такая часть. Pielūgsme ir tāda diezgan plaša daļa. Что же такое благодарение? Tātad, kas ir pateicība? В русском языке это из двух слов состоит. Krievu valodā tas sastāv no diviem vārdiem. Благо, доброе все. Tad šī pirmā daļa - viss labais, Дарить. un otrs ir dot. В латышском Mums latviešu valodā благодарение. Как звучит оно? mums ir pateicība. Благодарность. Ответная реакция, когда что-то дали. Tā kā atbildes reakcija, kad kāds kaut ko iedeva. И когда мы только открываем, допустим, утром глаза, Un tad, kad mēs no rīta atveram acis, мы сразу можем поймать в своем взгляде, за что нам благодарить, правда? mēs uzreiz varam atrast, par ko mums pateikties, vai ne? Или даже когда нам ничего не попадается на глаза, Bet arī, ja mums nekas nav acīm redzams, мы дышим, mēs elpojam, мы благодарим уже за жизнь. mēs jau pats sakamies par dzīvi. И вы знаете, в духовном мире Un ziniet, garīgā pasaulē все фразы людей, visas cilvēku frāzes, когда говорят «слава Богу», tad, kad saka paldies Dievam, слышали, да? Побежал в магазин и успел, слава Богу, успел, да? vienu uz veikalu un paspēju, un tad saka, o, paldies Dievam, paspēju. И кто даже лично не знаком с Господом, Un pat tie, kas nav personīgi pazīstami ar Dievu, все равно люди говорят очень часто «слава Богу». cilvēki ļoti bieži saka paldies Dievam. А мы, знающие Господа нашего, Bet mēs, kas zinām mūsu Dievu, должны еще на высший уровень поднять наше благодарение. mums ir jāpaceļ vēl augstākā līmenī mūsu pateicība. Очень распространенный грех также и среди верующих людей – Ļoti izplatīts tāds grēks arī ticīgo cilvēku vidū. это грех неблагодарного сердца, Tā ir nepateicīga sirds, недовольство. neapmierinātība. И, конечно, тогда прийти к Господу с благодарением очень сложно. Un, protams, tad pie Dieva atnākt ar pateicību ir ļoti grūti. И потому что благодарность – это признательность сердца. Tāpēc, ka pateicība tā ir tāda sirds, kas atzīst, Искренняя благодарность. Tāda patiesa pateicība. И войти в молитву человеку, который недоволен, Un iet lūkšanā cilvēkam, kurš ir neapmierināts, очень сложно, ir ļoti sarežģīti. когда чего-то все время не хватает. Kad kaut kas visu laiku pietrūkst. И, конечно, дьявол очень хитрый, и он такой сразу дает аргумент. Un, protams, vēlns arī ļoti viltīgs, un viņš uzreiz dod pretī tādu argumentu. Тебе Бог не отвечает. Tev Dievs neatbild. И уже на первом шаге человек останавливается. Un jau pirmajā solī cilvēks apstājās. И каждый может задать себе вопрос. Un katrs var uzdot sev jautājumu. Благодарное ли у меня сердце? Vai mana sirds ir pateicīga? И за что? Un par ko?
Поверьте, есть за что благодарить нашего Господа. Un ticiet man, ir ļoti daudz par ko pateikties mūsu Dievam. Все, что мы видим, Visu, ko mēs redzam, даже за то, что Он просто Творец, pat par to, ka viņš vienkārši ir radītājs, за то, что Иисус сделал для нас. par to, ko Jēzus izdarīja priekš mums. И даже когда мы в своей боли иногда на это смотрим, очень тяжело. Un pat, kad mēs savās sāpēs skatāmies, ja не слышала, как? Смотрим тяжело, нам тяжело это дается. Kad mēs skatāmies tādām grūtībām, ka mums grūti tas nākas, Можно найти, за что Его поблагодарить. ir iespējams atrast, par ko viņam pateikties. Когда я только покаялась, Kad es tikko nācu pie Dieva, мы жили очень финансово, очень плохо. mēs finansiāli dzīvojām ļoti slikti. Мы в церковь ходили пешком, Mēs uz draudzi gājām ar kājām, кушать было практически нечего. ēst praktiski nebija ko. Когда холодильник не просто пустой, он вообще пустой, что он отключен. Kad leduskapis ir nevis vienkārši tukšs, bet viņš pa īstam ir pilnīgi tukšs. И когда мы молились о работе, а с работой было очень сложно, Un tad, kad mēs lūdzām par darbu, jo darbu bija ļoti sarežģīti, и молитва на первых порах христианства у молодых христиан, un tā ir lūkšanā, kas ir tad, kad tikko ir atgriezies kristietis, Господь, дай. Dievs dod. Как дети маленькие, дай. Но потом мы пришли к такому, прочитали в Слове все вместе. Un pēc tam mēs nonācām pie tāda vārda praktizēšanas. Благодарите, за все благодарите. Pasakaties par visu, pasakaties. Это 1 Фессалоникийцам 5 глава, 16, по-моему, стих. Tas ir Tesaloniķiešiem 5. nodaļa, 16. iespējams, 16. pants. Благодарите, ибо такова есть о вас воля Божья. Pasakieties par visu, jo tāda ir Dieva griba. И мы взяли неделю благодарения. Un mēs paņēmām vienu nedēļu šajā pateicībā. Мы благодарили за все, что мы имеем. Mēs pateicāmies par visu, kas mums ir. У нас было мало что, но было за что благодарить. Mums bija maz kā, bet bija par ko pateikties. И от воскресенья до воскресенья 7 дней было. No svētdienas līdz svētdienai 7 дней. 7 dienas. И на следующий день после этой недели Un nākamā dienā pēc šīs nedēļas утром работу предлагают моему мужу. No rīta darbu piedāvā manam vīram. Это была работа на фирме, где была самая высокая зарплата в Лепое на тот момент. Un piedāvāja darbu no firmas, kas bija visvairāk, vislabāk apmaksātā firma tajā brīdī Liepājā. Очень трудно было туда попасть. Ļoti grūti tur bija iekļūt. А Господь его туда поместил без опыта работы. Bet Dievs viņu tur vienkārši ielika bez jebkādas darba pieredzes. Утром он получает работу, No rīta viņš saņem darbu, вечером я получаю работу. vakarā es saņemu darbu. Пришла соседка и сказала, приходи к нам и говори. Un atnāca kaimiņiene un teica, nāc pie mums, И я получаю работу. un es saņemu darbu. И на утро, во вторник утром, Un otrdien no rīta мне предлагают еще одну работу. man piedāvā vēl vienu darbu. Вот так за неделю благодарения, когда Господь просто научал благодарить, Un pēc šīs nedēļas, kad Dievs vienkārši iemācīja pateikties, вот так пришли ответы. lūk, tā atnāca atbildes. Господь велик, и Он хочет научить нас общаться с Ним. Dievs ir varens, un viņš grib iemācīt mums komunicēt ar viņu. И вы знаете, чтобы прийти в молитве в тесные такие горящие отношения с Ним, Un, ja atnāk lūkšanā šajās, ja ir tās karstas tādas attiecības ar viņu, как мы говорили, что самое горячее пламя – это на самом конце.
вот свечи, огня. Ka mēs runājām, ka tā karstākais punkts liesmai ir pašā augšā, Кто разрезает второе небо, kas pārgriež otrās debesis. эту ступеньку благодарения нельзя пропустить. Šo pakāpienu, pateicības pakāpienu nedrīkst izlaist. Никак нельзя. To nekādīgi nevar. Мы не можем автоматически с неблагодарным сердцем Mēs nevaram ar nepateicīgu sirdi прийти и понять Его величие, un saprast viņa varenību, Его могущество, viņa varenību, и прийти, тем более, в очень интимные отношения с Ним. un atnākt šajās ļoti intīmajās attiecībās ar viņu. Потому что благодарение, оно связано с пониманием, как благ Господь. Tāpēc, kad pateicība ir saistīta ar tādu sapratni par to, cik labs ir Dievs. Хвала Господу связана с Его величием, кто Он есть. Slava ir saistībā ar viņa varenību par to, kas viņš ir. А поклонение связано с Его святым присутствием. Bet pielūgsme ir saistībā ar viņa svēto klātbūtni. Поэтому без благодарного сердца Tāpēc bez pateicīgas sirds не получится дальше пройти. nesanāks iet tālāk. Дальше мы идем. Следующая ступенька – это хвала. Tad nākamais pakāpiens ir slava. Это Его прославление нашего Господа. Tā ir mūsu Dieva slavēšana. И славословие, слова, которые выражают, провозглашают Его славу. Un vārdi, kas tā kā apliecina, ka mēs slavējam viņu. И я здесь немножко почитала об этом слове «хвала». Es nedaudz palasīju par šo vārdu slava. И теологи, которые исследовали переводы многих Библий на разные языки, Un teologi, kas tulkoja Bībeli dažādās valodās, цивилизованные европейские языки civilizēts Eiropas valodas, и племена на Индонезийских островах, которым успели перевести Библию. arī ciltis kādās valodās tika tulkot Bībeli. Всегда слово «хвала» означает кричать, звать, шуметь. Slava nozīmē kliegt, trokšņot. И здесь даже вот еврейская хвала Tad šī ebreju slava – это от слова «халал», «халлелуя». Это громко произнесенная фраза. Это не сказано где-то вот внутри себя. Tad tā ir šī frāze, kas ir pateikta skaļi, ka tā nav kaut kur iekšēji, bet skaļi. И слово вот «аллилуйя», «халал», да, оно значит Un šis vārds aleluja halal nozīmē мы славим Бога, mēs slavējam Dievu, признавая Его величие и славу, atzīstot viņu varenību un slavu и не можем молчать. un nespējam klusēt. Как-то давным-давно, может быть, лет 20 назад, Kādu laiku atpakaļ, kādus 20 gadus atpakaļ, я читала такой мысли одного теолога. es lasīju viena teologa domas. Его спросили, почему евреи, почему Господь избрал евреев. Viņam jautāja, kāpēc Dievs izvēlējās tieši ebrejus. И его аргумент был такой, вот, такая фраза, Un tad viņš teica tā, что когда евреи хвалили своего Господа, kad ebreji slavēja savu Dievu, когда они ему поклонялись конкретно, tad, kad viņi konkrēti viņu pielūdza, их было слышно на 15 километров. varēja dzirdēt 15 kilometru radiusā. Потому что они соединялись с Господом в хвале. Tāpēc, ka viņi savienojās slavā ar Dievu. И это наверняка точно звучало в духе вокруг. Un tas noteikti skanēja garā visapkārt. Вспомним, когда 400 пророков Ваала кололи жертвы и кричали. Kad 400 bāla
pravieši. Они жертвы приносили и кричали, Viņi pienesa upurs un kliedza, чтобы огонь сошел. lai uguns nonāk. Ничего не получилось. Nekas nenotika. Илия провозгласил громко, Elija skaļi kliedza, и мокрая жертва, мокрая, un slapjš upuris, потому что воды туда принесли много. tāpēc, ka tur atnes daudz ūdeni, В одно мгновение и нету. vienā mirklī, un nav. Вот что значит хвала. Lūk, ko nozīmē slava. Когда мы решаем благодарить Господа, Kad mēs izlemjam slavēt, pateikties Dievam, это позиция нашего сердца и нашего разума. Да, я буду благодарить. tā ir mūsu sirds un prāta pozīcija. Jā, es viņu slavēšu. А хвала, Bet slava, когда мы начинаем хвалить, kad mēs sākam slavēt, она начинает формировать наше сердце tā sāk formēt mūsu sirdi и разбивать твердыни врага. un izjaukt prāta cietokšņus mūsu prātos. Когда мы провозглашаем «Ты, Господь, сил», Ja mēs pasludinām, ka tu esi spēka Dievs, «Ты, Господь, целитель», tu esi Dievs dziedinātājs, «Ты, освободитель», tu esi atbrīvotājs, «Ты есть свет». tu esi gaisma. Представляете, какие молнии просто они в духовном мире. Kādi jūs varat stādīties priekšā, kādi garīgie tieši zibeņi garīgā pasaulē? И знаете, хвала – это еще наш выбор. Un ziniet, šī slava ir mūsu izvēle. Наш выбор формировать наше сердце и формировать наш разум в славе Божией. Mūsu izvēle formēt mūsu sirdi un mūsu prātu slavā. О хвале очень много сказано. Par slavu ir ļoti daudz, kas teikts. В псалмах мы можем найти много и много, во всех разных местах можем найти о хвале. Mēs ļoti daudz raksturvietas varam atrast tieši par slavu. И если мы начинаем хвалить Господа, Un ja mēs sākam slavēt Dievu, и это очень видно, взаимодействуем ли мы со Словом, un tas ļoti labi parāda, vai mēs sadarbojamies ar vārdu, что мы знаем о нашем Господе. ko mēs zinām par mūsu Dievu. И даже когда мы знаем очень мало, Un pat tad, ja mēs zinām ļoti maz, и мы провозглашаем «Иисус Господь, Иисус Господь», un mēs pasludinām, ka Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, хвала, она распространяется, slava tā izplatās, и она захватывает, un tā pārņem, и наш дух движет, un tā pārņem mūsu garu, движется в Духе Святом, захватывая нашу душу и тело. tā plūš šajā svētajā garā, paņemot mūsu garu un dvēseli. Помните такой псалом 99, по-моему? «Входим во дворы со славословием». 99. psalms ir rakstīts, ka mēs ieejam Ворота со славословием. vārtos ar, вот я эту слово не знаю. Когда мы с прославлением. Tad, kad mēs nākam ar slavu, mēs ieejam šajos vārtos. И во дворы с хвалой. Un šajos pagalmos ar slavu. Именно вот как раз по этому псалму в воротах. Un tieši pēc šī psalma vārti. Очень часто мы можем просто остановиться. Mēs varam bieži vien apstāties. И часто вот у нас в церкви пастор говорил, и от других тоже слышали. Un mūsu draudzē mācītājs bieži vien par to teica, un arī citi mācītāji. Что, приходя в Дом Божий, kad nākot uz Dieva namu, мы можем присутствовать там телом, но в уме где-то гулять. Mēs varam tur būt fiziski, bet ar prātu mēs varam kaut kur būt citur. И здесь главное пойти дальше. Un šeit galvenais ir iet tālāk. Не отвлекаться.
не уйти куда-то в другое место, Vienkārši neaiziet uz kādu citu vietu, а сосредоточиться на Господе. bet koncentrēties uz Dievu. Потому что дьявол очень боится хвалы народа Божьего. Jo Sātans ļoti baidās Dieva bērna slavu. И он начинает подбрасывать ненужные вещи, чтобы отвлечь. Un viņš sāk mest dažādas lietas, lai vienkārši novirzītu. Когда мы в церкви, Kad mēs esam draudzē, или когда мы молимся дома, vai kad mēs lūdzam mājās, ну, давайте признаемся, как часто мы убегаем в своей голове, atzīsimies, cik daudz reiz mēs galvā kaut kur vienkārši aizskrienam prom. или мы в семье уже что-то планируем делать, Vai arī mēs ģimenē jau kaut ko plānojam darīt, или мы уже на работу ушли, vai arī mēs jau esam aizgājuši uz darbu, или примеряем одежду, которую купили. vai arī mēram drēbes, kuras esam nopirkuši. Вот это все отвлекает. Tas viss atlikājiet. Tā kā novirz nost no galvenā. Не дает пройти дальше. Neļauj iet tālāk. Но мы говорим, я выбираю, Господь, хвалить Тебя. Bet mēs sakam, es izvēlos Dievu slavēt tevi. И сердце начинает формироваться в духе. Un sirds sāk formēties garā. Только наш дух, только вместе с Духом Святым может открыть и научить пройти дальше. Tikai mūsu gars kopā ar svēto garu var tā kā palīdzēt mums iet tālāk. И когда только наш фокус во время хвалы перемещается с нас на нашего Господа, Un tikai tad, kad šī fokusēšanās uz mums pašiem tiek novirzīta uz fokusēšanās uz Dievu, начинается движение Божие. sākas Dieva kustība. И вы, наверное, читали и знаете, и, может быть, и слышали от своих знакомых, Jūs varbūt esat lasījuši vai dzirdējuši no saviem pazīstamiem, что и на служениях во время хвалы и прославления, slavēšanas pielūgsmes laikā, или дома, когда человек просто поклоняется и прославляет, vai mājās viņš vienkārši pielūdz vai slavē, получали люди и исцеление, и освобождение. cilvēki ir saņēmuši dziedināšanu un atbrīvošanu. Я сама во время прославления получила исцеление физическое. Es pati pielūgsmes laikā esmu saņēmusi fizisku dziedināšanu, Потому что сила Божья действует очень-очень. tāpēc, kad Dieva spēks ļoti, ļoti darbojās. Хвала – это сильнейшее духовное оружие. Pielūgsme tā ir ļoti spēcīgs garīgs ierocis. И, конечно, враг хочет у нас выхватить это оружие из наших рук духовных. Un, protams, ienaidnieks grib izraut šo ieroci no mūsu rokām. Вы, наверное, были в такой ситуации каждый. Jūs droši vien esat katrs bijis tādā situācijā. Вы находитесь где-то в большом супермаркете или где-то в таком месте, где много людей, Jūs varbūt esat kādā tirzniecības centrā vai kādā citā vietā, kur ir daudz cilvēki, и вам кто-то звонит по телефону. un jums kāds zvana pa telefonu. Срочно надо поговорить. Steidzīgi ir jārunā. Вы начинаете говорить, Jūs sākat runāt, а не слышите, люди мешают. bet jūs nedzirdat, jo cilvēki traucē. И вы повышаете свой голос. Что? Что? Nu, jūs paaugstinat savu balsi un sakat, ko? И так действует враг. Un tā darbojas ienaidnieks. Когда вы пытаетесь соединиться с Господом в хвале, Kad jūs mēģināt apvienoties ar Dievu slavā, Он посылает в виде мыслей. viņš sūta domas, И они звучат в наших ушах. un viņas skan mūsu ausīs. Но наши уста Bet mūsu lūpas и наше сердце выбирают хвалу. un mūsu sirds izvēlās slavu, И мы провозглашаем. un mēs pasludinām, И громко провозглашаем, skaļi pasludinām, что Он есть царь. ka viņš ir kungs. Когда хвала исходит из нашего сердца, Kad slava iznāk no mūsu sirds, и это не просто слова,
Un tie nav tikai vārdi, а духовное действие, bet garīga darbība. то уже по многим свидетельствам, Jo pēc daudzām liecībām, что духи нечистые, ka nešķīstie gari, они не могут терпеть это, и они удаляются. viņi nevar to paciest, un viņi vienkārši aiziet. И как мы уже говорили, что именно хвала, Un kā jau mēs runājam, ka ir tieši slava, провозглашение Господа тем, кто Он есть, pasludināšana Dievam, tas, kas viņš ir, для сил тьмы это невыносимо. tums spēkiem tas nav izturam, И они бегут. un viņi bēg. Духи страха, тревоги, Baiļu gari, kādas trauksmes gari. это есть многие свидетельства. Ir ļoti, ļoti daudz liecības par to. Потому что хвала, она строит в нас Tāpēc, kad slava mūsos būvē вот этот победоносный дух. šo uzvaras garu, И оттуда приносит радость и мир. un tur atnes prieku un mieru. Иногда кажется до молитвы, что нет никаких сил. Un citreiz liekas pirms lūkšanas, ka nav nekādi spēki. Или в церковь иду, не знаю, зачем иду. Un citreiz varbūt uz draudz eju, nezinu, kāpēc es eju, Но я приду. bet es nāku. Начинается прославление, Sākas slavēšana, начинается хвала, sākas slava, и люди наполняются. un cilvēki piepildās. С кем было? Со мной было так. Ar man tā ir bijis. Господь движет. Dievs kustas. И дьявол всегда будет противостоять хвале. Un velns vienmēr stāvēs pretī slavai. Он всегда, потому что человек занял его. Потому что человек занял? Да, Я не слышала слова дальше. человек занял его место. Tāpēc, kad cilvēks ir aizņēmis viņa vietu. Дьявол, Люцифер, отражал Божью славу. Sātans, tad Lucifers, viņš rādīja šo Dieva slavu. Через него проходила хвала Caur viņu gāja šī slava нашему Господу. mūsu Dievam. Сейчас это место занял человек. Tagad šo vietu ir aizņēmis cilvēks. И, конечно, дьявол будет пытаться отодвинуть человека от хвалы. Un, protams, Sātans mēģinās cilvēku novirzīt no šīs slavas. И он тоже прекрасно знает, что хвала производит в человеке. Un viņš ļoti labi arī zina, ko šī slava formē cilvēkā. Если вы записываете, вы можете написать: хвала направляет внимание сердца человека на Бога. Ja jūs pierakstat, tad jūs arī varat pierakstīt, kad slava viņa virza visu uzmanību uz Dievu. Все внимание его сердца на Бога. Visa viņas sirds uzmanību uz Dievu. Все сферы на него. Visas sfēras uz viņu. Не концентрация, не бежать никуда, а только на него. Ne kaut kur skriet, ne kaut ko koncentrēties, bet visa uzmanība tikai uz viņu. Второе. Otrais. Слово говорит, Vārds saka, что Господь обитает в хвале народа. kad Dievs mīt cilvēku slavā. И хвала очищает сердце. Un kad slava attīra sirdi. Почему во время хвалы многие люди просто слезы текут? Это идет очищение, прикосновение. Tāpēc slavas laikā daudz cilvēki raud, tāpēc, kad notiek šī attīrīšanās. Третье. Trešais. Хвала укрепляет веру. Slava stiprina ticību. Вера от слышания, а слышание от Слова Божьего. Ticība nāk no dzirdēšanas un ticēšana no vārdu sludināšanas. А мы в хвале провозглашаем, Bet mēs slavā pasludinām, что Господь победитель. ka Dievs ir uzvarētājs.
что Господь Спаситель, ka Dievs ir glābējs, что Он Целитель, ka Viņš ir dziedinātājs, что Он Освободитель, ka Viņš ir atbrīvotājs, что Он Обеспечитель. ka Viņš ir nodrošinātājs. Все, что о Нем мы знаем, это укрепляет и утверждает нашу веру. Viss, ko mēs zinām par Dievu, tas viss nostiprina mūsu ticību. Четвертое. Ceturtais. Хвала приводит в Божье присутствие. Slava ieved Dievu klātbūtnē. Если Господь обитает в хвале народа, Он приходит, и мы оказываемся в Божьем. Tad, ja slava, ja Dievs mīt cilvēku slavā, tad дальше, да, слишком много. Да, Он обитает в хвале народа. Jā, tad viņš mīt cilvēku slavā. И когда мы хвалим, un tad, kad mēs slavējam, мы так или иначе, мы в Его присутствии. mēs esam viņa klātbūtnē. И Он окутывает нас. Un viņš ietin mūs. Он обнимает. Viņš apskauj. Он являет себя. Viņš parāda sevi. И мы проходим через многие духовные переживания. Un mēs izējam cauri dažādiem garīgiem pārdzīvojumiem. И, конечно, пятое, как мы сказали, un piektais, kā jau mēs teicām, то, что хвала сдерживает сатану. Tad slava tā notur sātanu. Когда идут атаки, tad, kad notiek uzbrukumi, когда трудности, kad ir grūtības, когда мы делаем хвалу приоритетом, ka mēs darām šo slavu par prioritāti, враг останавливается. Ienaidnieks apstājās. Потому что мы провозглашаем. Tāpēc, ka mēs pasludinām. Мы хвалой сразу кладем границу. Mēs ar slavu uzreiz liekam robežu. Против всякого оружия. Pret jebkādu veidu ieročiem. Против любой стрелы. Pret jebkādas bults. Против любой лжи. Pret jebkādiem meliem. Когда враг говорит, что там ты болеешь, никогда не выздоровеешь. Kad ienaidnieks saka, tu slimo un nekad nebūsi vesels. Потому что врачи сказали. Tāpēc, kad ārsti teica. Слава Господу, который вознес на крест любую болезнь. Paldies Dievam, ka viņš pie krusta paņēma jebkuru slimību. Вот у тебя такой характер. Могила Горбатова исправит. Nu, redz, tev ir tāds raksturs, un jā, neviens tavu nevar izlabot. А Господь говорит, Bet что Он даже надломленного не переломит до конца, Он будет работать. Kad Dievs saka, ka viņš strādās līdz galam. Когда кто-то говорит, ты неудачник, факты говорят, что ты неудачник. Tad, kad kāds saka, ka tu esi neveiksminieks, tad fakti saka, ka tu esi neveiksminieks. Да, тебе уже так много лет, а ты сына не родил, дерево не посадил, дом не построил. Tev ir tik daudz gadi, bet dēlu tu neesi dzemdējis, koku tu neesi uzcēlis. А я говорю, прославлен Господь. Bet es saku, slavēts ir Dievs. Который сказал, kurš teica, надеющиеся на Него не постыдятся. Tie, kas cer uz viņu, nepaliks kaunā. Мы сразу кладем границу и останавливаем ложь. Mēs uzreiz liekam robežu un apstādinam melus. И провозглашаем это в свою жизнь. Un pasludinām to savās dzīvēs. И тем самым ломаем твердыни в голове, пониманий. Un tai pašā laikā mēs sadragājam šo prāta cietoksni savos prātos. Аминь. Amen. Много мест Писаний, очень много. И daudz rakstu. И еще хочу сказать, что сдержанная хвала. Un es vēl gribu pateikt, ka tāda noturēta slava. Когда, допустим, кто-то в слабости или под атаками, или болеет. Kāds ir kādā vājumā, kādā uzbrukumā vai slimo. Что если мы будем сдерживать себя, да, Господь, ты целитель, да, хорошо, да. Угу.
Ja mēs tev kaut kā noturēsim, un tāds, nu jā, jā, Dievs, tu esi dziedinātājs, jā, когда мы радуемся чему-то, tad mēs par kaut ko priecājamies. если мы провозглашаем, Ja mēs pasludinām, мы делаем это громко. mēs to darām skaļi. Мы это делаем с провозглашением. Mēs to darām ar pasludināšanu. И вы знаете, вот хочется посмотреть, вспомнить сразу футбольных фанатов. Gribās uzreiz tā atcerēties, pieminēt futbola fanus, Когда забивает гол любимая команда. kad iesit vārds mīļākā komanda. Болельщики не сидят на трибунах. Ну, нормально, классно. Līdzekļi nesēž tribīnēs un tāds, nu jā, jā, labi. Они вскакивают, они хватают друг друга за руки, они начинают волны там делать, они начинают хлопать. Viņi pieceļās kājās, viņi sāk aplaudēt un taisīt šos viļņus, sadodoties rokās. И вы знаете, посмотреть на футбольные матчи, Un paskatoties uz šiem futbola mačiem, они приходят болеть за свои команды. viņi atnāk, lai līdzi justu savām komandām. Они садятся в одном месте. Viņi apsēžās vienā vietā, Они обнимают друг друга. viņi apskauj viens otru. Они не выясняют, кто кому на ногу наступил, потому что их объединяет команда их. Viņi tur nekārto savas attiecības par to, kurš kuram uzkāp uz kājas, bet viņus apvieno tas, ka viņi jūt līdzi par vienu komandu. И когда их команда одерживает победу, уже хвалу их не удержать. Un tad, kad viņu komanda iesit šos vārtus, viņa slavu nevar, šo līdzjutēju slavu nekādīgi nevar apklusināt. Если она побеждает еще, Un ja viņi vēl uzvar, и они чемпионы, un viņi ir čempioni, они радуются сутками, там 3-4 дня празднуют. viņi priecājās diennaktīm, kādas 3-4 dienas, atzīmē to. А наш Иисус, Он в выигрыше всегда. Bet mūsu Jēzus ir vienmēr uzvarētājs. Хочу еще один пункт добавить. Un es gribu pievienot vēl vienu punktu. Хвала, Slava, которая рожденная в духе, kas ir dzimusi garā, она объединяет детей Божьих. tā apvieno Dieva bērnus. Она их соединяет. Tā viņus apvieno.